В 99 ночей в лесу ночь 58-я началась слишком тихо. Даже костер горел как-то странно. И тут над лесом раздался крик совы. Она кружила над базой и не улетала. Свет постоянно пропадал. Я понял, если костер потухнет, мне конец. Когда сова пошла в атаку, я не стал бежать. Я заманил ее к свету. Она закричала и исчезла в лесу. А утром игра написала: «Ночь пережита». Подпишись, если тоже не боишься сову.